Друзі, вітаю вас Ви дивитеся канал Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, А на зв'язку з нами сьогодні астролог Влад Рос Влада, Я вас вітаю і одразу хочу перейти до нагального. Адже у нас заявили в військовому керівництві, що для обстрілів у Росії готові кораблі, авіація і запаси ракет. Вони знаходяться на аеродромах стратегічної авіації. Коли відбудеться цей обстріл, про який говориться, і куди можуть Ну, у нас сближение Луны и Марса. Марс ⁇ это всегда планета обострения конфликта. Вот сближение происходит 20-21 ноября вплоть до 22 числа. Да? То есть поэтому вот этот самый опасный период. Ну и самая главная цель Российской Федерации ⁇ это посольство Соединенных Штатов Америки. Именно туда они собираются отправить значит, новую еще не испробованную mm -hmm. бомбу. Она называется Рубеж. Это ее можно направлять даже из Каспийского моря, да, и она может лететь. У нее тысячу э, килограммов этой бомбы, да, просто они хотят уничтожить посольство США в Киеве. Поэтому первый, кто захотел сбежать и закрыть все свои учреждения, да, это посольство в Киеве. Оно в самом центре города находится, там как-то получал значит, визу в США им не дали, слава тебе, Господи, я побывал и в Нью-Йорке, и в Лос-Анджелесе, и в Чикаго, где только не было, в Вашингтоне, естественно. Вот. Ну и другие посольства тоже забеспокоились, испанское, например, там. И... В общем, дорогие друзья, готовят какой-то Армагеддон, потому что слова Писькова говорят о том, что война продлится еще недолго. За точки зрения, они должны нам устроить какой-то Армагеддон в Украине, но ну, мы же к нему уже подготовлены, у нас на Киев будет защищен. Но самые опасные места, это, конечно же, Крещатик, это Верховная Рада, это Банковая. Вот сейчас они решили ударить именно туда. Скажи, пожалуйста, есть ли загроза для наших АЭС та ГЕС, Например, Киевская ГЭС, Кременчуцька ГЭС. Что будет с ними? Ну, в том числе еще и по энергообъектам они тоже как бы, не пропустят, не пропустят а, такой момент. В меньшей степени это уже будет касаться Одессы, где они практически уничтожили все, все теплоцентрали. А, но сейчас они будут бить по, по Выжгородской ГЭС. А, вот, и, а, чтобы уничтожить Киев, они хотят его затопить, уничтожить дамбу киевскую. Они будут в одно и то же место пулять там по 5-6 по всяких их, их скандеров там или еще чего у них есть, циркон. Ну и самое главное, они должны испробовать сверхзвуковой рубеж тысячи, г... то есть тонну такую ракету, которая должна уничтожить какой-то очень важный объект. Подозреваю, что это посольство Соединенных Штатов Америки. Ох, друзья, все это, известно, посольство, наче невелико, поэтому... Є да просто одна бомба і Ні посольство. розумієте в чому? Я думаю, не тільки посольство. Насправді це дуже досить тривожно. Друзі, прошу вас, як завжди, реагувати на тривоги, берегти власне життя і спускатися в укриття. А, мене ж влади цікавить доля Рівненської АЕС. Чи цілитимуть по ній, і чи під небезпекою вона? Ну вони вже там читапа білі впрошу раз. Ну, Черівна звісно, буде цілі, щоб добити її вже до кінця. Но под нее прям говорят, что вывезено чуть ли не из Одессы Петриот и поставлен подробно, чтобы сбивать все, что там будет происходить. Вот. Поэтому Одесса осталась такая обескровленная, без патриота. Узнали в разведке ужасные эти, значит, расисты и начали бить все время по Одессе. Потому что Одесса осталась без Патриота, о чем я сообщал на своем канале, кто еще на него не подписался, я заранее сказал, что будут кошмарить Одессу еще за неделю, как его начали кошмарить. Вот такая вот ситуация происходила. Я сказал, что и Сумы самый ужасный период может переживать, и Сумская область, и вот что там происходит, самые большие жертвы гражданских людей именно в Одесской и Сумской области. А что говорят зори стосовно ситуации с светлом эти полтора месяца до закінчення 2024 года? Чи будем мы сидеть в блокауте? Полного блокаута не будет. Можно, могут быть временные, как это было в Одессе. Моя мама, например, в Одессе сидела без света, без воды а, и без, а, значит, а, чего там еще, отопления, да? два, два, дня. Да? Ну, потом восстановили все, дали свет где-то ночью. Так что вот там сутки, двое, это максимум, на что они способны. Самое уязвимое место это Харьков. Его могут обесточить даже на, на большую ситуацию. Но это временная ситуация, которую мы, все равно преодолеем. Тем более холода, вот настоящие морозы начнутся не раньше января месяца. То есть нам везет пока в ближайшее время до инаугурации Дональда Трампа больших холодов в Украине не будет. А там все может быстро закончиться, как сказалось, значит, усы Значит, Лили Путина, Песков, да, что <laughs> война долго идти не будет. Да. Либо мы их, либо они нас. Вот. Ну, скорее всего, мы их, дорогие друзья. Я вам серьезно хочу сказать. Они находятся на грани поражения в 2025 год. Ждите. Мы так их уничтожим, что они все свои войска выведут из территории Украины. Они сейчас там ультиматумы какие-то делают. Давайте там верните нам все границы, там, вписанные в их конституцию, Херсонской, там, я не знаю, там, Запорожской области. Но скоро наши Нептуны дальнего действия будут бить по их Москве. Уже даже нам не надо будет спрашивать значит, американцев. Скоро, значит, атакам с да. А еще 23 февраля новый значит, премьер, канцлер Германии Фридрих Мерц даст нам еще таусы, которые который полностью уничтожит Крымский мост. Это вот, понимаете, Армагедец готовится Российской Федерации и полная победа Украины. Я вот по-другому не вижу вообще. Полное уничтожение всех российских войск, где они находятся. Вот там, потому что у нас была одна заноза в нашей заднице, это был Джейк Соливан, который вот сейчас, уходя, уже абсолютно, значит, ну, я бы так сказал, хромая утка в администрации президента Байдена, говорит, а вот вы это самое, мобилизацию не провели, а мы вам дали танки. Страшная. Да, там что-то 26 штук. А мы дали вам самолеты вообще, угу. штук 10. Да. Слушайте... Но ну, это бредовая ситуация абсолютно. Уходит демон, значит, поражение Украины из власти. И после 20 числа все, 20 января все будет на нашей стороне. И я вас уверяю, Украина выгонит все свои войска, все войска Российской Федерации с территории нашей страны. Ну и самое главное, мы уничтожим все склады, которые находятся на их территории. Будем бить везде, нещадно. Ростовская область, Краснодарский край, Сочи, Кубани, вообще, я не знаю, там... Тамбов, вот сейчас уже долетают до да вообще. Все будем уничтожать, все их склады абсолютно. Ну и самое главное, наши, наши десантники, наши морские пехотинцы возьмут Крым, дорогие друзья. Ваш прогноз максимально позитивний, і хочеться в нього вірити. І звісно, що ми чекатимемо всіх цих подій. Проте наш президент Володимир Зеленський заявив нещодавно, що якщо Сполучені Штати Америки скоротять свою військову допомогу Україні, то ми реально можемо програти. А все ж таки, чи можливий саме такий розвиток подій, що Україна не вистоїть? Даже если ни капли цента не даст нам э, Трамп на э, нашу допологу, помощь, у нас есть целый год, есть деньги воевать на них. 50 миллиардов долларов у нас есть, однозначно. Европейский союз может помурыжиться и в конечном счете дать там 300 миллиардов долларов замороженных денег Российской, Российской Федерации. Нам вообще не нужен на самом деле Трамп и вся Америка. Мы можем воевать вместе с Евросоюзом. А если придет нормальность и лидер, э, значит, Фридрих Мерц с остальными яйцами, он скорпион, дорогие друзья. Скорпион не боится никаких опасностей. Это и самое рисковое знак зодиака, самое рисковое животное. И он все сделает так, что в конечном итоге Украина победит. Потому что Германия начинает готовиться к войне на своей территории. Они не допустят этого, чтобы война пришла к ним. Лучше пускай она развивается на территории Украины. И они дадут все необходимое, в том числе и Таурусы, чтобы уничтожить русские войска. Понимаете, да, не бывает в жизни как бы, хороших перемен, плохих. Может быть и плохая значит, перемена, что Трамп придет, хочет заморозить войну, отдать нашу территорию. Но есть еще Фридрих Мерц, угу. понимаете? А он, может быть, не согласен со всем этим. Дорогие друзья, в ближайший год мы без всякого... Трампа без всякого Байдена, без всяких штатов способны вести войну. У нас есть деньги, у нас есть предприятия, у нас есть немецкие заводы, заводы, которые делают оружие. Мы сможем сами воевать один год. Дальше, конечно, нас не хватит, если, конечно, не будет выделено 300 миллиардов долларов, евро, да, замороженных э, расистами, да, расистских... Значит, в основном они находятся в Бельгии, да, вот если uh -huh. нам выделят их, то мы можем, дорогие друзья, уничтожать Рашидскую Федерацию и дальше. А то, что готовится по Рашидской Федерации полтысячи дальнобойных ракет, и 500, и полторы тысячи километров, и новые Нептуны там, и поляныцы, это, и мы их так забросаем сейчас, что даже им мало не покажется. А если они применят ядерное оружие, то они перестанут получать помощь из Китая. У них цунг-сван, все, капец. Вот поэтому этот э, у, у, усатый шмель, да, уже Песков сказал, что война уже долго не продлится. Они поняли, что им гоплык, дорогие друзья. Все, эпоха Байдена, теряя этого у, это ублюдка Соливана, закончилась, дорогие друзья. Пришли нормальные люди, они придут сейчас и сделают так, чтобы эта тварь уже, там, Лили Путин, наконец-таки укокошилась в своем бункере. А після таких заяв Піскови, про які ви говорите, чи можливо швидке закінчення війни шляхом все ж таки переговорів Росії та України? Чи таких подій ми не побачимо? Mm -hmm. Ну, не это це якісь странные заявления. ми не приступимо к переговорам, поки ви не вийде з Курської області. Mm -hmm. Дорогі друзі, ну це главный козырь України. Туз в рукаві. Как ми можемо покинуть Курську область? Понимаєте, народ Росії не простить їх диктатору, якщо наші войска после там, где мы стоим, да, как хочет значит, Трамп, заморозить конфликт, чтобы наши войска остались в Курской области. Просто будет переворот. И он, кстати, намечается по всем звездам именно в марте месяце, когда с Сатурна и Плун соединятся, и будет лунное затмение 14 марта. Потом прям середина марта может быть очень такая будоражащая ситуация. Но ну самое главное, воскреснет Евгений Пригожин, дорогие друзья. Готовимся к воскресению Евгения Пригожина. Я точно знаю, что он воскреснет. Он разоблачит двойника, скажет, что на самом деле Иван Васильевич меняет профессию не такой. Это самозванец там и так далее. Понимаете, в чем дело? В общем, ждем весны. Весной будет очень классная развязка. И не верьте никакому лысому, лысый Ванге Гордону, который сказал, что победит на выборах Камала Харрис. Влад Гроз говорит, что именно Дональд Трамп победит на выборах. Да, и он сказал, что в этом году война закончится. Нет, нет война закончится победой Украины в 2025 году. Ссылочка под описанием этого видео. Заказывайте у меня натальные карты, годовые соляры. Все сбывается по вайберу, по васапу. Легко со мной э, связаться. Влад Роскомьюэль. Тим не менш, ми зараз бачимо просування, хоч і незначне проте постійне просування російської армії на Донеччині. А і до 2025 року в цілому є достатньо часу для російських окупаційних військ. Чи можуть вони взяти слов'янськ? Ні, яких шансів абсолютно потрібно ще проводити мобілізацію. І вони готові це зробити від екскавації, Вони хотят Просто никто уже не идет в армию к ним. И даже нет таких дураков, которые даже за 3 миллиона рублей не хотят уже даже идти. И вот они уже там новый закон придумали, что все должники, все долги будут прощаться в банках. Ну, можете себе представить, например, я должен банку полмиллиарда рублей. Uh -huh. И я пойду на фронт, и мне все скасуют. Эти все уберут, ну, конечно, это супер, да, пойти, убью это убийцу, умереть. Вот. И действительно, такой закон уникальный вышел. Просто уже настолько не хватает людей брать на фронт, у них затыкать дыры или как там нападать, что мясо уже совсем уже дорогое, да. Ну, а корейские, значит, корейское мясо вдруг, вдруг уже насилуют учителей, которые их собираются учить русскому языку, просто ночью там вот изнасиловали женщину, там, пять человек на одну, там, еще напились водки, там, и так далее. То есть, ну, с ними, короче, каши не сваришь. Мало того, что еще не знают языка русского, так еще и насилуют своих учителей. Просто в пять на одну прям конкретно наехали во все, извиняюсь, места. Вот. И, конечно же, уже корейские войска понимают, что не спасут, даже если 100 тысяч придут и всех тут убьют вообще. Ну и главная задача это мобилизовать 500 тысяч, но тогда будет точно переворот в Российской Федерации, народ не захочет бесплатно идти, а чтобы действительно продвигаться дальше, дальше на фронт, им нужно минимум 500 тысяч людей. У них сейчас осталось, они просто думают, что типа они сейчас молодцы такие, хитрецы, быстро все завершат, Трамп придет и перемирие. Нет, дорогие друзья, мы пока не вернем свои территории, не успокоимся. Мы вернем все в 2025 году. А когда уже у русской армии не останется никаких людей, там на фронте останется там 200-300 тысяч, то мы их порвем во все части, которые только они есть. Вот. И мы оставим их без оружия, уничтожим все их склада, и вынесем их всех с территории Украины. Дорогие друзья, когда все, ну, все смеются, там Зеленский, победа Зеленского, она будет, дорогие друзья. Потому что мы сделаем все, чтобы убрать эту сволоту, с территории нашей страны. 2025 год, ждите. Я так понимаю, Славянск в безопасности и до Днепра, например, они так само не дойдут и не пойдут навіть. Даже в покровск не войдут, куда приехал наш, значит, прекрасный, значит, я бы так сказал, президента. Ну настолько умный боится врага, что, понимаете, все дороги сейчас нам покровск обстреливаются. Даже так он проехал, понимаете, ну, в чем дело? Но ну, общем, он вот сейчас он показывает, насколько он бесстрашный. Вот какой-нибудь Лили Путин приехал бы вот так под Здесь. бомбежкой на. Фронт. Нет. Покровск тоже не сдадим до выборов Дональда до Трампа. А это самая главная наша задача его не сдать. Там коксующий, значит, значит, промышленность, коксующий уголь, который необходим для нашей металлопереработки. Очень дешевый. Поэтому издать ее, это потерять импорт. На Влада, трохи романтичне такая запитання про майбутнє, сподіваюся, щасливе майбутнє. Коли можуть відкритися кордоны для украинских чоловіків? После снятия военного положения. Ну, как вы поняли, Зеленский сказал, что, скорее всего, в ближайшее это время не произойдет, потому что ну, там вообще неадекватные люди сидят в Москве, и как бы все, все как бы шло к дате 9 февраля, что после 9 февраля уже хотя бы в марте мы, ну, украинцы смогут э, как бы перемещаться и за границу ездить, да, и военное положение может быть снято. Но видите, сейчас в очередной раз уперлись в Москве КГБ, ФСБ, в очередной раз у них какая-то шизофрения страдает ими, отдайте все нам территории которые мы еще не захватили, отдали это. Вы никогда не войдете ни в какое НАТО. В общем, значит, вы должны это сократить свою армию. Короче, ну, все этот стамбульский маразм, который хочет подписать Эрдоган. Этого не будет, дорогие друзья, от слова совсем. Мы сами возьмем и Крым, мы сами уничтожим все ваши склады, да. Мы разнесем в прах все, что к вам привезли Кореи со всех и победил в 2025 году. А к маю очертания нашей победы приобретат, приобретут очень разящую большую динамику. Вы просто увидите, все свершится к маю 2025 года. Вот там можно подписывать капитуляцию российской Федерации. Амінь. Амінь, хочу сказати вашій відповіді. Хай так і буде. Дякую вам за цю розмову. Друзі, від вас сильно чекаємо вподобайок та коментарів під випуском. Не соромтеся, обов'язково підписуйтесь на наш канал та на канал Влада, Всі посилання будуть в описі. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски, і, звісно, щоб бережіть себе та донайте на ЗСУ. Побачимось!